Яма. А такая, что у нас сбоку обрыв. Давай на видео записывай. Все, нас обгоняют. Сейчас вот самый будет экстрим, если мы, конечно... Все, конец нам сейчас придет полный. Записываешь? Да. Пока не такой большой конец. Угу. Все. Там несколько машин. Ой, Сейчас а у будет- него-то, смотри, что там впереди. Он забуксовал, что ли? Ой. Там еще один такой же. Так их вообще там много, потому что мы снизили скорость, и они начали все нас обгонять, видите? Ой, мамочка. О, вот сейчас нам будет. Смешно, главное. Конечно, кто не за рулем зимой, очень смешно, что нам сейчас будет. Развлекаемся. В принципе, мы приехали почти же до полной остановки, да? Сколько у тебя? О, ясно. Ну что, вроде посветлее. Смотри, фонари начались. Ты снимаешь? Да. Ну все, я теперь эту запись не смогу никому Ты, показать. пожалуйста, вот это можешь включить? Кого? Дворники. Нельзя, сейчас они мазать стали. Но у нас сейчас Все, они чисто. меня замазали. Посмотри, что делать. Я не вижу ничего. Мы и так ничего не видели. Сейчас придется поливать.